Арт-кафе «Господин ветер». Гитара и слово. Передача 16-я. Фестиваль «Бард-Академия». Здравствуйте. И вновь арт-кафе «Господин ветер» приветствует вас. Сегодня мы будем не только слушать и петь песни, но и говорить о замечательном фестивале, который называется «Бард-Академия». Я с большим удовольствием представляю вам гостей арт-кафе. Владимир Трушников, один из организаторов фестиваля «Старожил», да, и тоже один из организаторов фестиваля, он же еще поэт, автор, исполнитель Борис Рощин. Ребята, здравствуйте. Очень приятно, что вы нашли время, выбрались к нам и поговорить о вашем замечательном фестивале. Но у нас любое дело на фестивале, в арт-кафе, и как и на фестивале, да, начинается с песни. Вот. И позвольте мне начать. Крепчает бриз, бормочут волны, луна на выдох от земли, поют ночные скалы, словно заманивают корабли. Сорвавшись, катится без стука кусок породы в бездну тьмы, и, глядя с палубы уступа, парим по звездной карте мы. Так и бывает, ветер с ума сойдет, мельница неба звездную пыль завертит. В транс погруженная наша планета, словно танцующий дервиш плывет. В транс погруженная наша планета, словно танцующий дервиш плывет. Мир освещен лимонной долькой, величественно полотно. Куда несет нас, знают только луна да белое вино. Стихия всех начала, вода летит и катит прочь вслед. За телами два бокала упали, выплеснувшись в ночь. Так и бывает, ветер с ума сойдет, мельница неба звездную пыль завертит. В транс погруженная наша планета, словно танцующий дервиш плывет. В транс погруженная наша планета, словно танцующий дервиш плывет. Но вот этой песни вы еще точно не слышали. А я все время на вашем фестивале пробую свои новые песни. И тут я решил эту возможность тоже не терять. Сразу ее показать. Именно у нас и пробуешь, да, где-нибудь. Да. И вот ваша реакция, вот какая она есть, так и складывается, жить песни или не жить. Итак, о фестивале «Бард-Академия». Когда он появился? Что это такое? Ну, если в двух словах, значит, лет 20 назад, в конце зимы, у нас появилась такая традиция собираться. Ну, такое межсезонье, значит, поэтому мы собирались где-то на базе, это были какие-то комсомольские мероприятия, какие-то спортивные мероприятия. Ну, мы под эти мероприятия собирались своей командой, которая ходила в походы, в горы, в водные походы. И, значит, естественно, там пели песни, там, значит, ходили в баню. То есть начало всем туристическое? Да, это была туристическая такая команда. То есть вот такая вот интеллигенция, которая... Да.
вот... Где-то продышалась, Да, где-то на свободе, да, и Да, вот значит, решила. а потом эта традиция, ну, как-то так возникла мысль одновременно, значит, давайте-ка мы соберем народу побольше, значит, и пригласим профессиональных, ну, тогда уже бардов, и такой проведем небольшой Уже фестиваль. 20 лет назад были Да. профессиональные барды. Ну, в общем, ну, как бы Ну, более... в нашей среде, В скажем. нашей среде, да, более профессиональные, чем мы, скажем, да. Вот, и, значит, и вот пошло-поехало, и вот, значит, мы докатились вот до сегодняшнего состояния, когда к нам приезжает где-то около 1000 человек, без всякой рекламы, без, так сказать, без всякого там промоушена и так далее, и, в общем... Ну, у вас очень известные имена, как бы, на фестивале. Вот да, когда я да, был, я был раза 3, наверное, на вашем фестивале, он меня впечатлил не только размахом и очень классной организацией, поэтому я говорю вам, уважаемые телезрители, приезжайте на фестиваль Бард Академия, вы не пожалеете. Если билеты будут, да. Потому что это Но проблема. заранее через сайт заказывайте, Да, места, Где бронируйте. известно? Ну, Мы потом я думаю, сообщим. что Потом, да. потом сообщим. Слово Бард Академия всегда есть в поисковой системе. Бард Академия, это, я надеюсь, это в кавычках? Или там действительно академия, нет, где, ну, где естественно. воспитывают, Нет, взращивают естественно. молодые таланты? Естественно, это может быть стёб какой-то, может быть. Ну, просто это название на самом деле появилось лет 5 назад. До этого мы назывались немножко по-другому. Там было у нас тоже, как на Грушинском фестивале, небольшой распад как бы фестиваля на 2 команды. 5 лет, вот у нас мы называемся Бард Академия. Вот, ну, у нас нет какого-то президиума, нет каких-то академиков почетных, там, докторов и так далее. Мы просто... Ну, в шуточной форме. В шуточной форме, да. С другой стороны, мы стараемся все-таки придерживаться именно духа авторской песни, того духа, который был, так сказать... И все-таки к вопросу об академиках. Несмотря на то, что они в шуточной форме существуют, я знаю, вот один из них, да, и пора бы дать ему в руки гитару. Да, Боре предоставим слово, да, так сказать... Да, без лишних слов. Просто спою. У меня есть песня, которую я условно называю неаполитанская. Влюбленный певец под балконом стоит, свою мандолину в руках так неловко сжимая. И кажется нам, будто кто-то у самого рая, у самого рая, ты слышишь, со всех нас уснувших не спит, и Бог ему шепчет секреты свои. Он первую ноту, как птицу в лесу, отпустит на волю и больше ее не увидит. На крыльях своих она небо повыше поднимет, и станет видней, как жаркие звезды дрожат на весу, и сонный Неаполь мурлычет внизу. Настроить, дождаться, мотив уловить, запомнить подсказку, услышав небесное пенье, на самое небо забраться по шелку ступенек, все в мире забыть и опять все припомнить, кем был меж людьми, и песню допеть о счастливой любви. Мы право имеем о жизни фильмец, туда и сюда погонять на вот этой вот стенке, и ручку крутнуть, и настроить любые оттенки, и все разложить, и расставить, развесить, стереть, наконец,
но как быть с тобою, влюбленный певец? Пой, влюбленный обманщик, веди нас туда, где мы не были раньше. Там навеки остались и сонный Неаполь, и влюбленный певец. И сонный Неаполь, и последний певец. Браво, Борис, браво. Ну, такой Неаполь в отечественный переклад. Да. Что ж делать? Знаете, наверное, еще с давних времен мечтали об этих символах, да. Вот Неаполь. Ну, Россия это вообще таких символов, как да. большая культурологическая губка. Она все впитывает. Ребят, вот чуть-чуть поподробнее об организации фестиваля. Я что имею в виду сейчас? Вот приезжает абсолютно никому неизвестный человек с гитарой. Ну, как правило, это студенты, которые хотят где-то реализоваться, да, показать, что они делают, пишут. Вот что его ждет, когда он приезжает на ваш фестиваль? Ну, дело в том, что фестиваль действительно это очень многослойное событие. Значит, у нас есть концерты большие вечерние, да, где выступают мэтры, выступают лауреаты. Вот, есть конкурс, куда может прийти вот тот самый Конкурс студент. песен. Да, Да, конкурс, это да, замечательно. студент, где, значит, он может выступить и занять, соответственно, место, получить диплом и выступить на большом концерте. Ловите на слове. Да, да. Вот, приглашаем талантливую молодежь к нам, значит. Вот. И у нас есть еще, кроме этого, так называемые внеконцертные мероприятия, что для нас очень важно, да, это мастерские, извините, это, значит, всевозможные посиделки, это тематические концерты, это открытый микрофон и так далее, и так далее. Поэтическое кафе, да? Кафе, да, кстати, поэтическое, да, где, в общем, достаточно интересно. Вот. Ну, потому что в авторской песне самый-то главный сегмент, конечно, литературный. Ну, Да, слово безусловно. очень важно, конечно. Алексей, да, ну, не мне это вам объяснять, да. Вот. Поэтому, значит, естественно, да, вот все компоненты, это, так сказать, важны. И вот эти мероприятия иногда мне более интересны, чем сам концерт. Хотя концерт, конечно, это кульминация любого фестиваля, и там как бы показываются наиболее, так сказать, сильные авторы. И это, ну, действительно такое пиковое мероприятие, да, фестиваля. Борис, а вот вопрос к тебе. А что ты можешь сказать о молодежи, которая приезжает на фестиваль? Ну, Володя, он человек комплиментарный, он из как бы так сказать, из оргчасти, да? А ты вот уже взглядом человека пишущего, давно пишущего, профессионального. Вот что ты можешь сказать о молодежи? Насколько она вот креативна с точки зрения творчества? Ну, на самом деле, я тоже, в общем-то, вхожу, сейчас уже вот, с недавних времен вхожу в комитет. В жюри. Да, и я участвую в этом жюри, в этом конкурсе, про который Володя рассказывал. Я, конечно, вижу там много новых людей, и надо сказать, что каждый раз действительно появляются заметные имена, которые у нас в дальнейшем появляются на наших концертах, мы их замечаем, мы всячески способствуем. Ну, в целом тенденция к росту Тенденция наблюдается? Очень трудно сказать, что такое рост. Это, наверное, как в любом творчестве. Это, в общем-то, авторская песня – это один из видов творчества. Этнографии, да? Да, может быть. Вот. Но не И как в совсем. любом творчестве есть свои выдающиеся личности. Вот, и личности, которые приходят к высокому уровню. А какая викторика вообще присутствует вот в творчестве молодежи? Больше экзистенциальная, патриотическая? Какая? О чем сейчас поет молодежь? Ну, Вот в данном случае на вашем фестивале. Ну, очень рад. На самом деле радует то, что они разные. Разные. Да, то есть да. они вот, нельзя сказать, что вот они вот себе какой-то вектор заложили в себя и, значит, вот шаг влево, шаг вправо, побег. Нет, такого нет. У них есть, вот радует то, что у них существует Палитра, да? внутренняя свобода, что самое главное в авторской песне. В
в том, что вот мы Вот называем что авторской самое песней. главное в авторской песне, поэтому тебе пора взять в руки гитару. Да. Проиллюстрировать, да. Проиллюстрировать это. Я хочу спеть песню. Ведь у всех у нас есть какие-то корни, истоки, мы стоим на чьих-то плечах. Вот, и я хочу спеть песню, которая называется «Пластинка Вертинского». Отыщу пропавший ключ, подберу к нему замок, затяну пружинку туже и рукой крутну кружок. Ах, виниловый кружок, незнакомец заводной, ты пока еще не знаешь, что ты сделаешь со мной. О каком-то Сингапуре запоет Пьеро какой-то, и о штилях, и о бурях, и о сгинувшей пехоте. Вот он вьюгой русской кружит над шанхайскою зимою. Ты не нужен мне, не нужен, ты зачем идешь за мною? Да, никто уже не спросит, и никто не позовет, но пружинка тянет лямку, и кончается завод. Но с извилистой дорожки не сбивается игла, не кончается пластинка, продолжается игра. И теперь уже не страшно пробираться через память, потому что ты вчерашний захотел остаться с нами. И хрипит, хрипит пластинка под наточенной иглою, кровоточит многоточие под оборванной строкой. Ах, виниловый кружок, незнакомец заводной, ты пока еще не знаешь, что ты сделаешь со мной. Отличная слава, ты пока еще не знаешь, что ты сделаешь со мной. Замечательно, замечательно. Спасибо, Борис. Володь, а по какому принципу вы приглашаете, ну, скажем так, условно, мэтров, да? Потому что, ну, тяжело мне говорить, это, я понимаю, там мэтр, это все такие там, да, это гитарист Фрауч. Потому что если мы сейчас будем говорить о нас как о музыкантах, то придут ребята из Гнесинки сделать избиение младенцев. Поэтому вот Там свои критерии, свои тонкости, везде. Но все-таки по какому принципу? Это эстетические какие-то взгляды? Или это какие-то смысловые точки опоры, либо это просто дружба? Нет, Леш, ну на самом деле это действительно, ты задал вопрос, который один из сложных, вот, Боря не даст соврать, в нашей работе, да. Потому что, во-первых, действительно мы уже имеем определенный уровень, и нам хотелось бы его поддерживать, да, с одной стороны. С другой стороны, у всех есть свои пристрастия какие-то в оргкомитете, да. С третьей стороны, хотелось бы, как говорят, свежей крови, да, то есть новых авторов, да, и молодые ребята сейчас появляются талантливые, и все это совместить вот очень сложно бывает, поэтому вот это такой как бы процесс постепенного выбора из многих возможных вариантов. Вот, Хорошо, тогда я попроще задам вопрос. Кто у вас был и кто намечается? Ой, кого у нас только не было. У нас был Алексей Витаков, в частности, да. И Борис Рощин, это я в курсе. Не, ну, так сказать, да, значит, нет, ну, перечислять список, это просто, не Вадим знаю. Егоров. Совсем недавно Суханов у нас был, например. Да, вот, да, на последнем фестивале, да, Александр Суханов был очень, так сказать, известный, так сказать, почитаемый автор. Тимур Шаов, Владимир Ландсберг был, значит, который не, к сожалению, с нами, значит, ну... То есть достаточно действительно звездный как бы состав. В общем, да.
мы нашим телезрителям говорим, что, ребята, приезжайте не только показывать свои творения, да, но вы еще познакомитесь и воочию послушаете известных людей и знаменитые песни, вот прямо из уст авторов, и это будет действительно настоящий эксклюзив. Да, Ну и потом, опять же, чем интересен фестиваль авторской песни, скажем, от концерта в Большом зале консерватории, тем, что на концерт ты пришел, посмотрел и ушел, да? А здесь ты можешь послушать концерт, а потом, после концерта, пообщаться, в конце концов, с автором, да, Да попросить что-то спеть. Просто послушать, даже усадить в холл. Да, в холл, да. Если удастся. И сказать, да, пой. да. На самом деле, самые интересные события зачастую происходят после этих концертов, ночью, до самого утра. Ребят, у нас очень остается немного времени, а я хочу еще послушать песню. Володь, ты не будешь? Да нет, пожалуйста, конечно. Еще, к слову, о великих именах. У меня есть песня, обращенная к памяти Висбора. Есть озера, там вода синее, небо чище и синее, чем любимых взоры. Как мы тянемся туда, как будто там никто и не был. На озерах, на озерах, на озерах. Как мы тянемся туда, как будто там никто и не был. На озерах, на озерах, на озерах. Выбран день, корабль спущен, ветер пойман, дождик сверху, в бок бутыль, плыви, мол, не качайся. А навстречу плот, а там полно и баб, и ведер полных. Все на счастье, все на счастье, все на счастье. Бестолковая речонка заплутала между топей и пустыней, среди дворов заезжих накренились берега. Все поперек, да как попало, на кривой воде корячится валежник. Лоцман, лоцман, поводырь наш выведи на воду, на прямую воду, наш кораблик, нашу речку, где же в избранных ты раньше всех почуешь непогоду. Всех вернее скажешь, что в пути беречь нам. Он ответит: берегите добрые приметы, собирайте их в пути, как хлебушек по зернам растут они. Вы не жалейте им тепла и света, а иначе не добраться до озер вам. Вот вам путь, а я отстоял уж эту вахту. Вот и склянки все и ждет меня ладья другая, и другие ждут пути, где високосным летом пахнет, где родные голоса нас окликают. И никак не сдует ветер след ладьи той. Парус наш ответит ветру: видишь, я не сорван. Вот он выгнул грудь, и вот уже глядит он на озера, на озера, на озера. Парус выгнул грудь, и вот уже глядит он на озера, на озера, на озера. Ну, эту песню я по меньшей мере лет 15 знаю. Да, вот она меня сопровождает давно уже. Да, песня достаточно знаменитая. Ребят, у нас осталось буквально несколько секунд.
скажите что-нибудь нашим телезрителям напоследок. Давай, Борь, Что ты сказать? сначала. Друзья, любите авторскую песню. Это, И приезжайте на да, фестиваль. приезжайте на фестиваль Бард-академия. И Бард-академия проходит 2 раза. В год. Осенью, Да, осенью и на 8 марта и на обычно. 8 Да, марта. да. Мгм. Дорогие телезрители, мы прощаемся с вами. Я напоминаю, что в студии были Владимир Трушников и Борис Рощин. До свидания. Смотрите арт-кафе «Господин Ветер».